18 часов и 7 минут в Киеве и по всей Украине. Вы слушаете громадское радио, программа «Киев-Донбасс». Ее сегодня ведут Дмитрий Тузов, Наталья Соколенко и помогает нам наш звукорежиссер Вячеслав Киришун. И вот о чем мы поговорим во втором часе нашей программы. Прямо с Майдана на фронт ушел киевлянин Евгений Шевченко. Сегодня он в нашей студии. Вспомним, как майдановцы пошли защищать страну и о многом другом. Как проходит, де... как проходит День достоинства в Северодонецке, Краматорске и в Днепре, узнаем по телефону от участников сегодняшних мероприятий. Да, Евгений Шевченко, боец батальона «Донбасс», а до этого и теперь уже опять простой киевский бизнесмен, скажем так. Да, Евгений, Здра... да. здравствуйте. Добрый вечер. Ну, мы у всех сегодня спрашиваем, что для вас э, вот этот день, день начала революции достоинства. Хороший вопрос. Ну, день печали, э, с одной стороны, боли, стыда, может быть, да, перед теми, кто погиб. И за эти три года прошедших отчитаться не о чем, по факту, перед ними. С другой стороны, все-таки день надежды, веры, в э, лучшее, в то, что мы пройдем свой путь и доведем начатое до конца. Погодите, это очень важно. Вы сказали, прошло три года, отчитаться не о чем. Но действительно ли вот не о чем? Смотрите, страну сохранили, страна выстояла. Вот если сейчас ретроспективно вспомнить, что творилось три года назад, да, как там срывали флаги даже на Харьковской облдержадминистрации, то, ну, ну действительно, страна выстояла. Во-вторых, -во -во остановили агрессора. Я думаю, что слишком жестко. Вы подошли к вопросу сказать хорошего или там о читаться не о чем. Я говорю именно о Майдане. О Майдане. То есть мы не говорим о войне. Война, войны не было 21 ноября 2013 года. Да? Был Майдан и были понятные цели на Майдане. Я говорю именно о целях Майдана. То есть коррупция как была, так и есть, продажные судьи, все остальное, раздача должностей по квотам, а не по критериям и умениям и талантам. Ну, вы все это видите. И боль, и особенно удручает тот факт, что три года нам не хватило, чтобы найти убийц Небесной Сотни и отправить их в тюрьму. Евгений, вот в первом части программы коллега мой Дмитрий Тузов вспоминал Моисея и 40 лет хождения по пустыне. Может быть, просто это невозможно было за три года вот все реализовать, то, о чем мечталось на Майдане, то, о чем вы мечтали лично на Майдане? Нет, Или возможно? Было бы? Нет, я думаю, что это невозможно, и об этом никто не говорит. И даже вспоминая наши разговоры на Майдане в январь, вот, начало февраля, да, некоторые ребята вот все-таки там верили, вот сейчас выгоним Януковича заживем, и заживем. Я им говорил, что в принципе это невозможно, мы в сказке не очнемся, потому что те люди, которые придут после Януковича, они мало чем отличаются. Я их всех видел на лучших курортах международных. Они ну, там, неважно, это Порто-Черво, Монако, монте там, они всегда сидели за одними столами, всегда пили, гуляли вместе, независимо от политических флагов, под которыми они выступали и, Бур, и Яна в Верховной Раде. Поэтому и также можно учитывать опыт или посмотреть на опыт, да, там становление там, ну Сингапур, Южная Корея там, или ближние нам э, опыт ближних стран Грузии тоже и больше. да, эти страны не, не восставали из пепла за один, даже два года, да, это большой длительный процесс, но беда в том, что в нашей стране, то есть если взять там Грузию, да, Саакашвили и его команды, они начали и пошли. В нашей стране, к сожалению, ну, я бы даже не сказал, что начали. То есть некоторые реформы, там, вот да, полиция, там, НАБУ, НАЗК, они осуществляются под давлением внешних наших международных партнеров, не иначе. Вот об этом... Евгений, я тут... Вы уж простите, я опять с вами не соглашусь. Но у нас тоже начали. Реформы в Сингапуре, как это ни странно, знаете, с чего начинались? С формирования двух батальонов. Потому что понимали, что если этого не провести парад и не показать, что в Сингапуре есть своя, пусть маленькая, крошечная армия... просто Просто сотруд соседи, которые смотрели как недо... на недоразумение однозначно, на этот да. маленький Сингапур. И вот первое, что сделали под руководством Ли Кван Ю, это сформировали два боеспособных батальона, которые провели маршем и показали, что Сингапур готов защищать себя. Конечно, да? Там же проблема вот. с китайцами еще. Ну то есть с китайцами, и с, по... с Малайзией, да. да, да, значит, да это, там, ну вот он был окружен таким конечно. довольно недружественным да, да, однозначно, окружением. Да. да, вот то же, что и в Украине. И в Украине-то сформированы батальоны. и Страна показала зубы, что готова себя защищать. Теперь уже следующий этап. И вот тогда переходим уже к целям Майдана. Как вы считаете, что ну то, что не сделано, вы сказали. Но каким образом это можно сделать сейчас? Это и борьба с коррупцией, да? Это и формирование а, прозрачной а, и ответственной и, главное, профессиональной власти. А каким образом сейчас можно а, это дело, все вот то, что не было выполнено после Майдана, сейчас, так что, ну, вот как вы сказали, можно было бы отчитаться перед погибшими? Ну, рыба гниет с головы, да, поэтому нужно смотреть наверное, на ключевые назначения. И мы можем сейчас уже подытожить и сказать однозначно, что всех реформаторов, начиная там от Абрамовича, да, там и остальных ребят, э, ну, тот же Саакашвили, там я не беру внимание его пиар и деятельность, а конкретно по личности, да, то есть те, та же Дейкан да, последний уже ушедший человек, э, которому доверяло общество, и зная то, что там происходит внутри, во всех этих структурах, министерствах, продолжающиеся распилы бюджетных средств и все остальное, то, к сожалению, ситуация ухудшается. Но достаточно поставить нормальных, адекватных профессионалов на должностях, непродажных, да, некоррупционных, с нулевой терпимостью коррупции, страна пойдет вперед достаточно быстрыми шагами. Евгений Шевченко, киевлянин, который принимал непосредственное участие в революции достоинства и прямо с Майдана, с Киевского Майдана ушел на фронт в нашей студии, а на телефонной связи Анна Морозова, наша корреспондентка, и Анна находится как раз на Майдане независимости в Киеве. Анна, добрый вечер. Добрый вечер. Сейчас на Майдане независимости собралось около двух тысяч где-то украинцев активисты принесли 146-метровый украинский флаг с пожеланиями и подписями бойцов АТО. Проходящие мимо подключаются к акции. В 19.00 ожидается ВИЧИ и марш проход. Около где-то минут, около 10 минут назад выступала Надежда Савченко. Сказала, что чуть позже также присоединится к ВИЧ-маршу. Вот у меня находится волонтер батальона «Айдар» Тамара Чубарова, которая с 1 декабря 2013 года была на Майдане. Она также пришла поддержать э, матерей погибших бойцов, э, жен и э, я хочу, бы, я хочу ей дать сейчас слово. А, Тамара, а мы можем вам задать вопрос? Вот вы с каким чувством сегодня э, думаете о том, что произошло три года назад? Для вас это праздник или наоборот какая-то дата ответственная, странная, печальная? Что вы чувствуете сегодня? Доброго дня. Напротив этих, так мы говорим, трех роков... На серці тільки смуток, тому що ми не зробили ту справу, яку розпочали і за яку загинули хлопці. Наша країна вона розположена в такому географічному положенні. У неї є ріки пля, у неї є всі земні надри для того, щоб наші українці, наші люди жили і процвітали. Вони є у нас сильні, служі, вони є мудрі, красиві. Але чомусь такий є випадок, що раз у раз нами керують не ті люди. Ми повинні взагалі то і собі задати це питання і вибрати того лідера, який би повів нас. У цьому є якась в нас ніби отак іде в історії. Якесь таке питання, так би говорити, бич так би мовити, що ми, люди українці, дуже роботящі, культурні, хороші, щирі і любимо людей: добрі, ніжні, гарні. І от так ситуація раз у раз виникає така. Що ми не можемо зорганізуватися і зробити те життя, яке достойне нас, Тамара, це Ну не вже немає, хоча б дрібки оптимізму у вас сьогодні у цей день і у надії мене. на те, що все ж таки те, що три роки тому кияни вийшли на майдан Незалежності, так. аби підтвердити свій європейський вибір, що це це не даремно. Звичайно, звичайно, сьогодні е, з однією знакою є те, що мені сьогодні нагородили мене орденом ордену майдану. Е, тому що а я хто, хто я нагородив хто нагородив? Е, це е, громадська організація не зламні, е, тому що я була бита на майдані, контужена, була ранена кулею Беркута, і це є визнання. Це є вдячність за те, що мене визнали такою. Хоча знаєте, як би мовити, отам, коли ти був на майдані і витягував хлопці, знаєте, ось такими жінки українки. От тоді було таке почуття. Коли стріляли, коли е, лився отей поток у холодної води, не хотілося тікати, а хотілося наоборот, як жінці, відкрити, отак розкрити крила і захистити усіх хлопців, що нас захищали, захистити цю Україну від цієї ганьби, від цього сорому зради і усіх побоїв і ненависті. І зробити оце життя гарним, і зробити, щоб наші діти усміхалися, щоб було щастя, радість і доброта на землі. Після Майдану я пішла в батальйон Айдар. Зараз уже волонтер батальйону Айдар. І зараз там наші з половина майданівців. І ти спілкуєшся з ними як своїми рідними. І ти вже не можеш це залишити тому що це часточка душі. А сьогодні, звичайно, це пам'ять, це шана, і у тут у душі виникає питання зразу ж. Що я, наприклад, особисто повинна зробити такого, щоб все таки була ця справедливість, щоб е, знайшли у тих е, посадили тих беркутів, тих, які винувати, щоб оця зникла корупція в Україні, щоб влада нарешті повернулася до людей, до тих і таке, знаєте. Ну, таке просте селянське питання виникає. Господи, куди ж ви ці гроші мільйони будете викидати? Людині потрібно то не дуже багато, але треба, щоб була щирість, щоб була дружба, щоб була дружна країна, щоб підтримка була, щоб нація процвітала. і Україна це сильна країна. Вона повинна. Тати із попілу. пані Тамаро, і що яку відповідь ви собі даєте, коли ставите це питання? Чому так відбувається, і що кожна людина має зробити для того, щоб Україна процвітала? Е, я собі даю це відповідь, яку перше на я повинна почати з себе навіть з маленького, знаєте з якого ну, підняти те курок і вкинути тому самістю, навіть сказати добрий день, пані і навіть одним хлопчикам, які йдуть у метро. Сказати їм, хлопчики, там сидить старенька бабуся, дайте їй місце. А далі, звичайно, кожен професіонал бути на своєму повинен місці. Тобто, якщо ти професіонал і знаве свої справи, ти можеш, ти повинен зорганізувати е, владу е, з виконання нормативних актів, які могли б зробити нашу країну сильною, правовою і законною і щасливою. Дякуємо дуже. Можливо, Друзі... я не щось не так сказав, ні, все ні, я абсолютно я, я більше. Так. Ви ви навіть дали таку, знаєте, план реформування і змін починаючи кожен із себе. Що ми не щось так. окреме від власної країни, так а від нас залежить так. все таки. І я собі, от знаєте, я вас слухав. Я навіть подумав, що можливо історія таким чином нас всіх навчає, щоб ми абсолютно відповідально стали ставилися до виборів. Правда, це теж, так, дуже... так, це теж дуже важливо, і ось це пролунало. у ваших словах. Пані Тамаро, дуже дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо. Ну и дякуємо нашей корреспонденции Анне Морозовой. А программа «Киев-Донбасс» продолжится через несколько секунд. Евгений Шевченко, майдановец, который ушел сразу же после революции на фронт, воевал в составе батальона «Донбасс». С нами в студии сейчас. Евгений, ну вот так вот в унисон вы сейчас говорили, вы слышали сейчас волонтерку с Майдана, да, пани Тамару, которая говорила практически то же, что и вы сейчас нам в студии. Но все равно мы же не сдаемся, не собираемся сдаваться. Правда? То есть мы, мы с вами думаем о том, как менять позитивно ситуацию в стране, понимая там все, все проблемы, которые существуют. А сил хватит у Украины для того, чтобы действительно перестроиться? Вот вы, вы, приводили примеры и Грузии, и Польши. Польша вообще хорошо рванула вперед. В Грузии там свои проблемы существуют, да? Но получается, что у нас все-таки, как ни крути, у нас свой путь, да? Конечно, конечно. Каждая нация проходит свой путь становления. И, в принципе, даже вот одна из последних, книг, которую я прочел, почему нации терпят поражение, да, Арджима Вуд. Да, она да. у нас была в рубрике, что почитать?» детально разбирали и да. советовали нашим слушателям обратить внимание. Да, да, действительно, достойная книга. То есть, в принципе, опять же, нет ничего удивительного или чего-то непонятного. В целом ситуация понятная, ясна. Главное идти, не опускать руки, верить в нашу победу. И у нас все получится. Ну, единственное, что. Да, то есть понятно, что есть желание. Э, вот, все и сейчас. Это оно понятно, это желание. И э, тяжело смотреть на то, что. Ну там, на все эти, да, там, как у нас борется с коррупцией, там наше ру руководство, да, там, Бачковский, эти Чеботари, бриллианты прокуроры, сына Вакова, да, да, никто же не сидит. Единственный орган, который появился, всячески ставят ему пальцы, эти палки в колеса. А, да, может быть... Быть, а может быть, и пальцы вы не оговорились, потому да, что... что были же факты, когда там чуть ли не пытали в подвале. Да, да, это, кстати, да, то есть идет борьба системой новой, только-только зарождающейся и старой, естественно, ну, в любом случае, и однозначно мы победим. А как вы считаете, вот по нашему состоянию ментальному, психологическому, к следующим выборам, да, ну, будем говорить, что это плановые выборы, да, мы подойдем все-таки уже более подготовленными, уже вот эта степень инфантилизма у нас будет меньше? Сложно сказать. Почему? Потому что общественное мнение формируется через средства массовой информации. Ну, это то, чем мы сейчас с вами занимаемся. То есть да. Мы, Но мы нужно живем... смотреть, да, нужно смотреть, где и какая аудитория. То есть понятно, что если там телеканалы нашей страны, которые э, в большей степени да, влияют, чем радиоканалы. Я, это... Знаете, я немножечко такую радостную нотку, может быть, внесу. Смотрение телевизионное падает. Это показывают социальные опросы. То есть часто, если телеканал подходит безответственно и пытается кормить своих зрителей таким продуктом не актуальным, скажем так, он просто теряет своих зрителей. Если посмотреть на демографический срез, то вот молодежь и активная часть людей уходит с телесмотра. Однозначно, я это многие телевизор не смотрят, но я имею в виду все-таки, что на сегодняшний день достаточно большое количество людей, особенно за пределами городов, да то все-таки смотрят телевизор, а формируют это мнение олигархи, которым выгоден этот режим. Поэтому я надеюсь, что к следующим выборам мы подойдем более ответственно и сможем поменять власть мирным путем в правовом поле, да, потому что мы, понятно, что мы ну, каждый доброволец привез в фронт э, оружие, да? потому что человек, который прошел майдан, когда нас тут убивали, ему нечем было защититься, его убивала власть. И когда началась война, когда я приехал на войну, мне автомат не дали, потому что, ну то есть меня военкомат не, не призывал, я поехал дикарем. да, и опять же, у нас уже война, а оружие не всем давали, поэтому естественно, что люди, это, ну, я считаю это абсолютно нормальным и естественным желанием иметь возможность себя защитить. То есть оно где-то там закопано, понятно, в лесах, в полях, там, но учитывая опыт, и поэтому, естественно, что мы могли бы устроить ночь длинных ножей да, и в течение суток просто уничтожить всю эту нечисть, и для нас нет проблемы, да? то есть, когда человек уже стрелял в человека, ну, во врага, я не называю это человеком, да, во врага, то это, ну, ты переступаешь определенный да, психологический уже барьер. И для меня точно такой же враг, как там сепаратист, который меня стреляет, или российский десантник, или там вилку, лукернес, бойка и все остальные, допкины. То есть для меня это точно такие же враги, ну, не говорим уже про новых. На ну, то есть мы, Поэтому... говорим, мы говорим о том, что вы вы назвали действующих политиков, назвали их врагами, но речь идет о том, чтобы бороться с ними правовыми методами. Однозначно, методом. нужно, да, есть... конечно, максимум приложить усилий, чтобы без... Потому что риски высокие, понимаете, да? Кто придет к власти, как мы ее возьмем в свои руки, как дальше будет страна строиться, развиваться, как будет происходить передача от, ну, там, условно, там, революционного режима, да, к следующим выборам, как это будет происходить. То есть, ну, пример Пиночета, в принципе, он мне близок, но, ну, здесь я имею в виду не в целом, да, то, что там производились массовые чистки, а точечно например, да, взять власть в свои руки. Но все-таки слишком высокие риски, учитывая, что у нас война. А у это не было войны, поэтому я считаю, что это, это крайний такой, это самый крайний вариант. Евгений Шевченко, майдановец, который ушел добровольцем на войну, воевал в батальоне Донбасс. У меня к вам такой вот вопрос на военную тему. Сегодняшняя новость: во-первых, руководителя, в прошлом руководителя правого сектора, а ныне народного депутата Дмитрия Ярыша президент наградил орденом имени Богдана Хмельницкого третьей степени. И вот со слов Ярыша удалось ему по пообщаться с президентом украины с главнокомандующим с петром порошенко о создании в украине добровольческой или резервной армии возможно по примеру эстонии и но ну, других стран в которых подобные образования есть что вы думаете по этому поводу ну, однозначно, аналог Эстонии Кайцелит, так называемый, да, то есть его нужно создавать однозначно. Но вопрос расскажите нашим слушателям, что нужно создавать. Те, кто не ну, знает. Ну, это организация, добровольческая организация так. гражданского населения, куда включается гражданское население. Причем они начинают они включать начиная с 8 или 9 лет. То есть там есть я забыл, как называется детская организация. Да, вот эта кайцелита там и там причем есть мужское крыло и женское. То есть, их готовят по разным программам, их готовят защищать свою страну. То есть, если это девочки, значит там медицина, обеспечение, хозяйство на, на, на случай войны, да, блокады, там и так далее. Мальчики это непосредственно уже вооружение и все остальное. Есть у них склады, которые, причем им выдается вплоть даже до артиллерийских расчетов. То есть есть склады, хотя это гражданские, как бы, да. Также членам концелита разрешают сохранить оружие дома. Ну, то есть в принципе у них готовая программа на случай боевых действий. Каждый знает, что делать. естественно в нашей стране этого нет к сожалению на третьем году вд странно правда что до сих пор этого нет да то есть хотя тот... разговоров ведь очень много часто говорят о швейцарской армии часто говорят об да. израильской армии вот и здесь я хотел подвести к тому что нельзя верить нашему президенту и его обещанием цена 0 и Ну, а как вы считаете, почему Ярош об этом говорит и вот подчеркивает тем же, то, что он именно с президентом обсуждал этот вопрос? Ну, надо спросить у Яроша. то есть, Ну, смотрите, если... президент раздает государственные награды тому же Ярошу. Он тем же самым подчеркивает, что добровольцы его поддерживают, что они вместе с ним стоят. Ну, пусть товарищ президент придет в любой добровольческий батальон и спросит, поддерживают его нам или нет. Ну как можно поддерживать человека, который э, взял под свой контроль систему Януковича и ничего не делает для того, чтобы посадить свое ближайшее окружение? То, с чего начал Ликоан Ю. Да, то, то есть что, бич — это коррупция все же, да? Однозначно. Потому что, э, и, ну понимаете... Безнаказанность порождает вседозволенность. да? То есть люди понимают: ну как, люди, не люди, у власти понимают, что они всегда откупятся. Но, ну, конечно, вы же понимаете, как это делается. Даже это не просто человек стал министром, он становится по квоте чьей-то. По чьей квоте стали там Авакова, с Насиром, например, по квоте нюка. Все прекрасно знают, что происходит в ДФС э, миллиарды, что проходит в Авакове, у Авакова в ведомстве. Э, эти все назначения, даже последние в Черкассах. Ну, смотрите, но ну, ведь ну, это и... борьба кланов, да? Это не один президент, это, это ну, на самом деле это борьба кланов происходит. Ну, в то стране. Есть, Дмитрий хочет сказать, что более демократическое устройство, чем диктатура единоличная, вот как по сути была диктатура семьи. Януковича, ну может быть там еще пару человек, ну, и причем не связанные кровными узами. Это в связке все происходит э, с тем же олигархами. То есть я, я действительно я бы хотел бы здесь поспорить бы с Евгением. Но вот тяжело действительно это делать, да. Даже вот смотря на то, что происходит, ну, даже даже та же выплата псевдовкладчикам банка Михайловский вместо того, чтобы эти деньги направить на вооружение армии, вызывает в самом деле очень много вопросов почему так произошло потому что люди знающие которые разбираются в коррупции как это работает они понимают что в украденные деньги всегда резервируются там процентов 10 на откуп на то чтобы на то чтобы никто не пострадал но мы с вами сейчас говорим о том как общество должно менять эту систему ну у нас то есть во-первых мы должны всегда поддавливать акциями мирными акциями протеста те законопроекты которые все-таки требуют принять международное сообщество да, тоже МВФ поддавливать мирными протестами, мирными акциями, давать понимание власти, что мы рядом, что мы здесь, что мы готовы. Вот это держит и... в напряжении политиков и олигархов? Однозначно, конечно. Даже если мы приходим в суд, даже, ну, то есть мы ходим на суды, там, например, вот резонансное дело по прокурору военному прокурору за НАТО Кулику, да, это с подвижники ближайшие праворукоматниуса по сути, у которого за два года войны появилось пять квартир в Киеве. Там что-то на жену оформлено, что-то еще где-то, что-то на маму там. Причем это квартиры, не, как вы понимаете, не Хрущевка на Троечине, да, это в центре Киева, Новостройки. И вот он пытается сейчас объяснить, ну вот скоро будет судебное заседание уже начинается, и он будет объяснять, откуда новое это взялось. И, естественно, мы приходим на суды, и вот мы пришли на суд, его отстранили от должности, значит, за... арестовали все имущество, но вот на апелляцию, например, мы не пришли. Ну, как-то вот, да, кто-то пропустил, как-то так. Им апелляция тут же его вернула к исполнению служебных обязанностей. Человек, который за два года пять квартир, помимо всего прочего, что у него еще оказалось, что машина, э, который, на которой ездил, э, он э, зарегистрирован на жилина. То есть, главаря группы оплот. Но о чем мы говорим? Это это военная прокуратура, понимаете, об этих связях. Ну... Жилина, которого уже расстреляли в Москве. Ну да, слава богу. Да. Лидера организации, которая ну, выступила подпаливала Украину на Востоке, будем так говорить. да. Я так понимаю, у нас сейчас есть телефонный звоночек? Мы можем чуть позже уже перейти чуть... к тому, ага, как прекрасно. День Достоинства я... проходит в регионах на Востоке Украины. Вот я как раз хотела бы спросить вас в предыдущем части у наших гостей, у адвоката и э, народного депутата, мы спрашивали, вот через год, когда придет четвертая годовщина Евромайдана, революции достоинства, как вы считаете, что будет самым актуальным вопросом, самая актуальная тема? Или что бы хотелось вам, чтобы мы говорили о чем-то таком? Ну, мне хотелось бы, конечно, если через год э, мы смогли бы с чистой совестью, с чистым сердцем. Прийти на Грушевского, где погибли наши ребята, герои, и сказать, ваша смерть была не напрасной, мы, мы сделали вот это, вот это, вот это. это. Для меня, например, лично это является стимулом и целью. И... Потому что сегодня мне стыдно туда прийти и посмотреть им в глаза, да, но мне нечего им сказать, к сожалению. Но сможем ли мы это сделать через год? Ну, я надеюсь, ну, посмотрим. Я вот хочу сказать, Евгений, хочу сказать, что на фронт вы пошли, вы занимались бизнесом, так, да. да, и поставили свой Мерседес э, в гараже, взяли автомат, ну, автомат уже там на фронте, я так понимаю, пошли на фронт. Сейчас вы уже вернулись, э, э, восстановили свой бизнес, и вот ключевая фраза, которую я спросил, как сейчас ситуация, вы сказали, ну, теперь восстановил бизнес и имею возможность помогать своим побратимам, да, это и а протезы, это там помощь в лечении? Ну да, слава богу, на, на ремонт машин там из того ребята периодически звонят. То тоже, есть этом, вот что -то. насколько приоритеты у нас у всех в мозгах поменялись, это тоже же влияние Майдана, правда? Ну конечно, я вообще скажу больше, что я вообще-то в сентябре-октябре я уже сидел на чемоданах и выбрал уже жилье в Милане, на самом деле у меня там друзья есть. Ну и, и, в принципе, я уже выезжал, потому что не было смысла жить в той Украине, которая она была... В 13 Это 2013 -го года, да. события 2013 -го года. У да. меня была аналогичная ситуация, предложение по журналистской работе за океаном, но Майдан все изменил. Ну, да, Майдан все таки понимаем. побеждает, смотрите, победил Майдан. Естественно, да, потому что меняется, ну не то, что меняется, я бы не сказал, что у меня там сильно поменялись там убеждения мои, но появилась надежда, а вместе с надеждой пришла вера и уверенность в том, что мы сможем. Пройти. Сейчас вот... эта надежда есть? Конечно, вот отлично. удалось нам с Дмитрием Тузовым все-таки вытянуть нашего гостя на какое-то позитивное звучание. Евгений Шевченко, Майдановец, который ушел добровольцем на войну, воевал в батальоне Донбасс, принимал участие в